Как быть энергичным с утра? Приветствую, меня зовут Султан, я повелитель интеллекта. Первое. Как только вы легли спать, представьте, что вы утром проснетесь легко и будете энергичным. Этим вы настроите себя на легкий подъем. Второе. Положите будильник в нескольких шагах, чтобы утром случайно его не отложить. Чтобы выключить будильник, вам надо будет встать и сделать несколько шагов. И третье. Наполните ведро холодной водой с улыбкой и со словами «Я желаю всем людям здоровья и счастья». Наливайте воду себе на макушку, и вы точно зарядитесь. И, конечно, подписывайтесь на меня, у меня практическая польза.